солодка голая и фиалка трехцветная при простуде и кашле. При простуде и кашле возьмите 2 чайные ложки уже обжаренных без масла корней солодки и залейте 2 стаканами кипятка. Настаивайте 6-8 часов, затем процедите и принимайте по 1/3 стакана 3 раза в день до еды. Можно поступать иначе. Принимайте обжаренный порошок из корня солодки по 0,5 грамм 3 раза в день до еды, запивая водой. Можно к обжаренному измельченному корню солодки добавить порошок сушеной фиалки трехцветной, заварить как чай 1 столовую ложку смеси на маленький заварочный чайник. Молоко с камфорным маслом быстро избавит вас от кашля. Стакан горячего молока, 4-5 капель камфорного масла. Пить горячим дня 2-3 утром и вечером. При хроническом бронхите подольше, пока не прекратится кашель. После такого лечения кашель исчезает надолго. Проверено. Живица с маслом от кашля. Для лечения бронхита и любого кашля. Взять 50 грамм живицы, 50 грамм сливочного несоленого масла, 50 грамм меда. Все смешайте. 4 дня настаивайте. Принимайте внутрь по 3 чайные ложки в день, запивая водой. Очень скоро от кашля не останется следа. Эффективные средства от изнурительного кашля. Курение сухого чеснока. Отрежьте трубку, стержень, стебель от сухого чеснока. Прокалите спицей, чтобы по обоим концам были дырочки. Зажгите эту трубочку, как сигарету, и курите по вечерам. Через 3 дня кашель такого курения должен пройти. Компресс вылечит кашель у ребенка. Возьмите маленькие 4-5 картофелины и отварите до готовности. Влейте воду и разомните. Пока варится картофель, в тарелке смешайте 1 чайную ложку соды, 1 чайную ложку меда, 1 чайная ложка горчицы, 1 чайная ложка самогона, 1 чайная ложка уксуса, 1 чайная ложка подсолнечного масла. Когда картофель сварится, добавьте всю смесь, перемешайте до однородной массы. Массу выложите на марлю, сложенную в 3 слоя, и накройте марлей сверху компресс. Накройте пакетом. Грудь и спину ребенка смажьте немного подсолнечным маслом. Приложите компресс к телу и закутайте теплым шарфом. На 2 часа. Процедуру проводить перед сном. Домашние горчичники. Горчичники можно сделать самим. Смешайте по 1 столовой ложке сухой горчицы, нерафинированного растительного масла, ржаной муки и добавьте немного воды. Доведите до консистенции густой сметаны. Выложите эту смесь на газетный лист и накройте еще одним. Получившиеся горчичники положите между лопатками и на грудь и держите всю ночь. Такие горчичники не обжигают кожу и очень глубоко прогревают. За 3 дня кашель исчезает. Капуста с медом избавит от кашля за 3 дня. Пропарить в кипяченой воде лист капусты до смягчения. Выньте на одну сторону листа, намажьте мед и приложите еще теплым на грудь. Накройте сначала пеленкой, сверху еще салфеткой и оставьте, пока не остынет. Моим детям очень помогает через 2-3 дня кашля и хрипа как не бывало. Понравилось видео? Делитесь нашими кулинарными секретами со своими друзьями и знакомыми. И не забудьте поставить лайк и подписаться. Будем рады видеть вас среди наших кулинарных подписчиков.